Можно позавидовать тем, кто не знает этого рецепта, потому что в нем из одного стакана обычных бобов за считанные минуты мы получаем почти целый килограмм вкуснейшей и полезнейшей колбасы, в которой почти 40% белка, а также клетчатки, фолиевой кислоты для поддержания сердца и сосудов. А самое главное, в этой колбасе, которая готовится очень быстро и просто, много кальция, фосфора и магния, которые помогают нашим костям и укрепляют зубную эмаль. А благодаря двум секретным специям вкус колбасы похож на мясную из магазина. Друзья, подпишитесь, чтобы не потерять это видео, а мы начинаем магию по превращению одного стакана бобов в шикарную колбасу, которую можно кушать как всем людям в пост, так и вегетарианцам, которые не кушают мясо. Ведь в этой колбасе нет ни грамма мяса. Что отличает обычный гороховый суп от шикарной гороховой колбасы? Постной, вкусной. Именно те самые специи. Итак, предварительно я замочил горох на ночь. Вы можете замочить на 2-3 часа. В моем случае это 230 грамм гороха. Это стакан. Я проварил час, чтобы сэкономить время этого ролика. И сейчас я в него буду добавлять данный горох, те самые специи, которые как раз таки сделают из него шикарную колбасу. Я взял луковица 75 грамм. Сегодня все граммовки у нас будут словно как в аптеке. И средне нарезаю прямо в кастрюлю лук. Я беру 3 зубчика чесночка среднего размера и крошу прямо в нашу будущую колбаску. Кто к чесноку относится предвзято, вы можете смело пропускать этот шаг. Но в данной колбасе чеснок вообще не будет чувствоваться, поэтому я крайне рекомендую чесночок добавлять в прованские травы. Я добавляю 1,5 чайные ложечки. У нас идет соль. Соли я добавляю пол чайной ложки. Красная копченая паприка. Я добавляю щедрую ложечку чайную с горочкой. Вода начинает закипать, и я уменьшаю огонь до минимального. Сразу же помешаем. Вообще настолько простой рецепт, друзья. Я до этого делал чечевичную колбасу. Есть рецепт на канале. Потом делал гречневую колбасу. И чем они друг от друга отличаются, вам сложно сказать. Проще вам посмотреть ролики. То есть, чтобы не пересказывать. Посмотрите ролики. Ссылочки я оставлю в описании. Очень важный ингредиент, который сделает не горох, а именно колбасу, похожую на мясную, это мускатный орех. В моем случае он уже измельченный, и я его беру буквально 3 грамма. Колбасу нам надо подкрасить, одним словом. И чтобы ее подкрасить, я беру пол маленького кусочка свеклы. А именно, кусочек свеклы был 55 грамм. И я беру ровно половиночку, то есть 27 грамм. Вы можете использовать терку, мелкую терку, а потом отжать на марлю, чтобы получить сок. На самом деле нам нужен только сок свеклы. Он является природным красителем. Сейчас нам надо добавить важный компонент, это агар-агар. Он придаст форму, стабилизирует нашу колбаску. И уже в кипящую воду, здесь остается примерно 1,5 стакана воды, я отправляю, помешивая агар-агар.
Его я взял 3,5 грамма. По чуть-чуть наливаю, не спеша. И он у нас должен прокипеть 15 минут на медленном огне. Вот такая красота. Вы посмотрите, как сразу меняется цвет нашей колбаски. Я прям возьму даже рассольчик, чтобы весь агар-агар отправился у нас в будущую колбаску. Прошло 15 минут. Вы, друзья, посмотрите, какая красота у нас получилась. Аромат стоит просто волшебный. Не передать словами. Но мы еще улучшим. Я добавляю 15 грамм грецкого ореха. Он у меня крупный, вот такие дольки. И его надо чуть-чуть измельчить руками. Сильно я не мельчу, потому что он должен чувствоваться как отдельный ингредиент в данном состоянии данной колбаски. Поэтому я на крупные кусочки руками это все быстренько делю. И нам остается добавить одни из важных компонентов в самом, так сказать, завершении. Это у нас будет сок лимона. Я беру 2 чайные ложки сока лимона на глаз. Достаточно. И один из важнейших компонентов, который добавляется в последнюю очередь, это горчичка. Горчичку я отправляю буквально чайная ложка с горкой. Если без горки, то 1,5 чайные ложечки. И все это перемешивается в однородную массу. У нас почти все готово. Осталось добавить сюда 3 чайные ложечки, то есть не чайные, а обычные столовые ложечки масла. Масло берите абсолютно любое, какое у вас есть. И перемешиваем. Теперь, друзья, важный момент. Нам надо убрать лишнюю влагу. Как вы видите, очень много влаги, поэтому через дуршлаг мы убираем лишнюю влагу и оставляем буквально чуть-чуть. И вновь все отправляем у нас в емкость. Посмотрите, вода все равно присутствует, но уже не в таком количестве. Ох, какой аромат стоит, просто не передать словами. Эту массу мы измельчаем погружным блендером. И если вы обратите внимание на цвет уже очень похож на колбаску. Я пока отставляю. И сейчас нам надо подготовить емкость. Я беру емкость от подкружного блендера. В моем случае вот здесь отметочка 600 мл. И если у нас больше заполнится, я вам скажу, сколько именно у нас на выходе получается. Но перед этим я беру маслица и смазываю полностью все стеночки и дно. И что важный момент, который многие упускают, вот мы смазали, и на дне очень много масла осталось. Поэтому я беру бумажное полотенце, переворачиваю стакан и даю стечь именно излишком, потому что колбаса у нас получится сильно жирная и неестественная. Вот. Избавляемся от масла, видите, оно уже начинает уходить. Лишнее масло ушло. Теперь нам остается финальный штрих. Я отправляю нашу красоту в емкость, где получается почти целый
стакан. Сколько точно грамм, сейчас я вам расскажу. Так, по граммам сейчас скажу. Так, где-то деление. Ага. 600. 750 грамм получается у нас. И я беру еще раз блендер и чуть-чуть еще взбиваю до более однородной массы. Я просто люблю более однородную колбаску, поэтому я прошелся еще раз блендером. Все, что нам остается сделать, это выгнать кислород, пузырьки, именно вот такими вот движениями. Постучать немножко, потрамбовать. И чтобы вот здесь вот у нас выровнялось. Последнее, что мы делаем, мы берем пищевую пленку и погружаем ее в контакт с поверхностью нашей будущей колбаски. Я, кстати, сейчас попробовал остатки на кастрюле, с которой я наливал. Друзья, как настоящая колбаса. Нам осталось только дождаться, пока она застынет. Вот так вот в холодильнике. Она еще горячая, поэтому в холодильник мы ее не ставим. При комнатной температуре она должна полностью остыть. И затем на несколько часов в холодильнике она приобретет свою финальную стадию. А у нас уже все готово. Прошло буквально 2 часа. Колбаса готова. Посмотрите, какая она аппетитная. А аромат, просто слюнки текут. По-моему, друзья, эту колбасу не отличить от магазинной. Но наша колбаса готовится с любовью из простых и проверенных ингредиентов. Буквально из одного стакана того, что есть на каждой кухне. Просто шикарно, дорогие мои. Пусть Создатель щедро наполнит вас здоровьем, счастьем, молодостью и изобилием. Благодарю, что досмотрели это видео до конца, поставили лайк и написали комментарий. Этим вы помогаете развитию молодого неокрепшего канала, а меня вдохновляете на создание новых полезных рецептов для вас. Не прощаюсь с вами, а приглашаю посмотреть вот этот чудесный рецепт. Думаю, он станет одним из самых полезных для вас.